Друзья, всем привет! Это новый выпуск на канале. И сегодня мы будем устанавливать две сигнализации на два замечательных автомобиля Range Rover, которые имеют в своем пользовании гараж 54. Сука, ситуация не очень простая, потому что с момента покупки, а это уже, месяца 4, да, пользуемся 5 этими машинами, никто не брался из наших знакомых, к которым мы привыкли ездить, да, то есть сигнализаторщикам. Они просто говорили: нет, мы не будем эту тачку делать, у них там все сложно, просто не хотим ее делать, отвалите от нас, это будет стоить до хрена. И вот такими отмазками, мы просто, реально ездили, и никто не хотел ставить. Да, можно было съездить в какой-нибудь супер-мега-вау дилерский центр, там, который бы взял с нас 3 цены этой системы, да, а то и 4. Но мы поехали к нашим друзьям в Автосити. Они сказали, что нам помогут. Поэтому поехали посмотрим, что у нас получилось. А почему это самое говно на проводке? У него мертвый кан, у него в кане мультимедиа и мобилайзер и блок управления движком, все, больше ничего нет. Ни управления дверей, ничего, все остальное аналог. Подожди, то есть тебе нужно будет это все прокидывать или как? Я это считаю, Да, я уже это все делал. Именно поэтому 12 тысяч рублей, да? Это Я просто щас хотел всё буду тебе протягивать, в всё. глаза посмотреть и спросить, за что? Мне? Да. А разве я тебе вчера говорил? Видите, какая разница? Вот это. Я уже констатирую Смысл, факт. почему? Что вот я вот это сейчас все разобрал. Плюс еще багажник надо будет разбирать. По радио. Но это не только по радио, Концевик еще частично, да, туда все затягивать, чтобы это все начало работать. Чтобы эта сигнализация грамотно Потому что, видишь, работала, на понимала. следующих моделях, вот даже у Range Rover'ов, у них вся эта богадельня, все это есть в кане. Ты кан подключил, оно у тебя все это увидело и начало это все контролировать. Здесь мы в данной ситуации в кане не видим ничего. Ни дверей, ни багажника, ни оборотов двигателя, ни концевик капота, вообще ничего нет. Даже включение зажигания нет. Сейчас добрасываете еще проводов, получается. Сейчас, да, мне сейчас надо Помимо будет штатного допом. через диоду буду подключать все двери, то есть все, чтобы у нас сигналка видела наличие открытия дверей, закрытия, все, и зажигание подключим, запуск, то есть замок выводим под капот, это обороты, температура двигателя, концевик капота, чтобы тоже контролировало. Это надежно? Почему? Не знаю. Насколько это надежно? Вопрос так стоит. Нет, надежно. А это Все то же раньше, самое, все- что на любом другом раньше автомобиле. сигнализации, то есть все Раньше ставили, же они не все было по канов. аналогу, не было канов. То есть это все надежно, все это работало. Почему все отказываются ставить? Потому что вот это не хотят. Именно такой Раньше геморрой, все потому так что, ставили, да? но теперь никто не хочет. Да, потому что у нас по факту, что, на Lexus, допустим, ты подключил 5 проводов, у тебя все работает, включая автозапуск. Да, Денис? А на данный автомобиль тебе надо подключить 50 проводов, чтобы все заработало. Ну так, блин, умножьте на 2, на 3 ценник. Просто говорят, нет, это типа нереальная задача. Ну, может быть, видите, еще автомобиль Range Rover, поэтому... То есть, Да, как бы, ну, Так, Именно вот вот именно вы из-за этого, показывали. понимаешь? Ну, это Не надо только же вы там отказывались. может быть, то есть люди не сталкивались, поэтому, то есть так. Но у нас по городу не настолько много людей, кто делает, в действительности берется за эти автомобили. Их практически, можно сказать, А нет. знаешь, сколько народу хочет сделать на Range Rover? Ну, ко мне Что-то приезжали. подобное. Нет, это все кажется, что... Данная сигнализация, почему такая была выбрана? Здесь есть в комплекте метка, которая как раз будет активировать дополнительную систему безопасности в автомобиле. И будет прилог для облегчения пользования. Это запуск, открытие, закрытие. На данный момент при условии, что у нас не работает штатная система бесключевого доступа. Все, потому что плата там неисправна. Yeah, I'll say fuck you. Leave me alone. Yeah, I'll say fuck you. Leave me alone. Ну что, сказали, Range готов? А я не в курсе. Не ты по рейнджу рулишь? Да, Range готов. Пирожок? Сигналка. Сигналка. Леденец, Вова, леденец. Это леденец. Пирожок это у тебя, да? Я не знаю, что там у тебя. Короче, друзья, сейчас едем забирать
Юрин Рейндж из Автосити. Там наконец-то смогли установить сигнализацию. Вы кто такие? Я вас не звал. Идите на... Пандора? Как модель называется? Без понятия. Отличная модель, Пандора без понятия. X3110 X3110. Такая же, как у тебя. на Lexus. На Lexus. А никто не знает, что у тебя тоже появился новый автомобиль. Нет. Мы об этом будем рассказывать, что у тебя Lexus теперь. Кстати, люди говорили. Там снова в комментариях, знаешь, сейчас пойдет. Откуда у вас деньги? Откуда у тебя такие деньги? Ребята, ну что вы в самом деле? Так мы же уже говорили, Будда помог. Ну. А ты докажи, что я Аллах. Ладно, немножко раскроем завесу тайны. Еще один автомобиль появился в гараже 54. Вместо Прадика. Ну, вместо Прадика, да, никто не шарит. Апдейт. Чуть-чуть с доплатой, да, этот трейд-ин организовали. Продали RAV, продали Прадик и получился Lexus. А еще что-то докидывал сверху или нет? Да, маленько надо было докинуть. Ну. Чуть-чуть. В общем, теперь есть Lexus 570, который вы, скорее всего, увидите в одном из следующих выпусков. И мы вам наконец-таки сможем объективно рассказать, почему сразу все мы не купили по Lexus. Да нет, ну сразу понятно. Цена Lexus, да, и цена 2 ренджей и Каена. Да, реально, кстати, 2 ренджа и Каен — это один Lexus, получается. Нет? Что ты так? У тебя нормально стоит твой Таурек? Что ты? Нормально, да, Турек. Не, если его сейчас продать, кстати, и найти покупателя на такого идеального Таурега, как у меня, то я думаю, можно вполне за 800 его отправить. Ну и ренджи уже по мульту стоят. Что-то сколько Да? их вложено, да? Кстати, да, Юр, сколько сейчас стоит твой рейндж уже со всеми вложениями и с покупкой и все вместе? Потом, наверное, отдельно будет читать. Ну давай просто навскидку. Больше половинки вложено. Вложено. Соответственно, стоил он 700. 800. 750. Ну, 750 плюс 500, ребят, вы можете сами посчитать в комментариях, сколько это получится. А твой, Сань? Ну, где-то 850 вместе со всеми. Вместе со всеми. То есть, да, в принципе, 850 один рейндж, а другой уже за единичку перевалил. Видите, как круто можно инвестировать в этот автомобиль? Да. Только как потом эти инвестиции отбивать? Вау! Все, улетели. Андерстир. 0 баллов. 0 баллов. Приехали мы, друзья, в Автосити. Сейчас посмотрим на леденец. Мы идем, друзья, в бокс автоэлектрика. Смотреть, как же там работает сигнализация. А на Каена поставим сигнализацию. 2003 год. Да, Володя, ё-моё. Володя, сколько у вас по физкультуре? Без проблем? Володенька, когда-нибудь вы сдадитесь, Володя. Надо смотреть по замку. По замку. Так. Ну, замок, ключ вставляется, проворачивается. Понял. Завожу долгим нажатием на первую, да? Ой, Каща, эй, пушка, брат, огонь. Довольный. Потек, все, сегодня отмечаем, Юра проставляется. Заранж! За автоблок. Я еще вчера потек. Еще вчера потек, когда узнал, что можно это, да, сделать. Здесь стоит блок управления дверью. Разъем очищенный был, замкнуло и какая-то меня там выгорела. Короче, я там сильно ковыряться с ним разбираться не стал. Ошибка ковриков, перегрев спидометра, критическая ошибка лобового стекла, разрыв руля, детонация дворников. Ну, обычная система пользования. Если ты подошел, снял с охраны, активируется чип. Все, то есть штатка будет в любом случае глушиться за счет того, что тачка увидела чип. Все, сел, завел, как обычно пользуешься, без всяких проблем. В случае, если ты сидишь в автомобиле более 30 минут, канал отрубается. То есть это надо делать, сымитировать потерю метки. То есть, чтобы метка потерялась и заново обнаружилась. Ну, батарейку вытащил, поставил на охрану, батарейку вставил, снял с охраны, все. Ты втираешь мне какую-то дичь. Что это каждый раз надо делать, когда 30 минут посидел? Это если выключенное зажигание, полностью все выключено, автомобиль ушел в спячку. Только в этом случае. В остальных всех случаях будет работать все нормально. Нихуя себе!
Ребят, вы напишите в комментариях, какая сигнализация лучше, Пандора или Starline. Просто даже из тех, кто шарит, и из тех, кто не шарит, какие вы чаще слышите, например. Напишите, будет интересно почитать. GPS, да? Кстати, друзья, хочу заметить, смотрите, столы от компании Практик. Вот точно такие же, как у нас в гараже мечты. Недавно мы установили. Программирование настроек. Нажмите соответствующую клавишу. 1. Звездочка. Программирование телефонных номеров. 2. Звездочка. Настройка. Программирование телефонных номеров. Нажмите соответствующую клавишу. 8, 9, 2, 3, 1. 哇，我日楼都在晃，需求啊！我靠，原子弹吗？这是。 Прошло еще немножко времени, и сигнализация на ренже готова. Нет, на всех ренжах такая фигня. Нихуя себе! Нам не страшен холод и мороз. Печка работает, печка работает. Жопогрейка работает. Ну, она здесь рассчитана, походу, от этого. Чтоб не сгорела, наверное, сама себя. Чтобы в случае пережатия электрода она не замкнулась. Feel like I'm broken, unspoken, I'm focused on nothing but wanna be something. I'm broken, unspoken, I'm hurting again. What are my problems or where to begin? Feel like I'm lost in this ocean of sin. Feel like I'm lost in this fucking abyss. Nowhere to go and there's nowhere to hide. Where do I go to extinguish my lies? How can... Ну что, друзья, у нас второй Range Rover заехал на установку сигнализации. Опять! В Range Rover Sunny мы будем ставить непосредственно Starline. Но чтобы поставить Starline, существует некоторая сложность. Основная из них это то, что у Пандоры есть какой-то дополнительный радиоканал, а вот у Starline его нет. И приходится делать отдельный чип, чтобы установить его, я так понимаю, в обходчик комбилайзера. Что в итоге, почему к Starline надо было делать дополнительный чип? Это вот сейчас про это дело? Я не понимаю, там какие-то радиоканалы. Обходчик, да, типа имбилайзера. Смысл в чем? То есть на первом Range Rover проблема стала в том, что ключ, чип не кодируется. Все, поэтому мы ставили Пандору для того, чтобы реализовать привязку к метке в обход чипа. То есть у нас теперь эту функцию выполняет метка. Все, в данном автомобиле чип прошивается, чтобы не ставить каких-то дорогих с дополнительными системами. А, то есть у нас разные ключи даже? Да, у вас даже ключи разные. Понял. Понял? Все снова понтами запомнил. БП-02 обходчик, А93 Эко GSM. Вот такое вот добро будем ставить в Ренджа. И себе в Кайен тоже то же самое хочу. Мы всегда приезжаем на двух Range Rover, уезжаем на одном. Либо приезжаем и забираем, второй приезжаем. Вот опять ситуация. Хорошо, я вас не послушал, не купил себе Range Rover. Так бы ездили бы по кругу. этому самому, по Горбатому мосту. И на нем точно такой же черный. Короче, он встает первым, за ним стою я, и за мной Юра, и мы втроем, короче, врываемся по пробке. 3 ренжа. И все в автосети. По автосервисам разъехались. Не, у него еще 42-й, где он был. Не местный, наверное. Погодка, друзья, в Новосибирске сегодня вот такая. Вообще все засыпает. Дорога просто. Вот машины, говорят, вчера вот эти помыли. Посмотрите, просто засыпало все. Идем. Ренджик уже подразобран. Давайте-ка заценим. О, с него столько натекло. Здрасте. Вау! Просто взорван весь салон в кашу просто, ты посмотри. Вот так, друзья, чтобы поставить сигнализацию и чтобы автомобиль был в безопасности, чтобы он мог прогреваться.
Конечно, друзья, с такой погодой у нас в городе это, конечно, очень плохо без сигнализации. Сегодня оставлял Кайена непосредственно вот здесь, посмотрите, подзасыпала машину. И вот так вот его приходится прогревать каждое утро. Так вот заходим, вставляем ключик. Вот так. Заводится хорошо, потому что у нас аккумулятор хороший от компании Клема. Как вы помните, мы его брали в одном из первых выпусков про Кайен. Так что, друзья, без нормальной сигнализации хреново. А вот Рейнджик, смотрите, да? Сегодня тоже от него ключики урвал. Сейчас загнать его надо в гараж. Уже прогрелся. Да, уже прогрелся. Оп. Все открылось. Так. Так, что? А? Салон тепло уже, да? Сейчас мы его тоже подзаведем. Сейчас обе машины обмету. На одной поеду, а другую в гараж загоню. Не видно ни черта. Что, Сань, много снега? Устал? Да хер. Сегодня снегу не рад Саня, потому что у него прям вот сегодня утром работун напал и решил все убрать. Да все забили, как обычно. Ну. Из гаража не выехать. И не заехать. Да, заехать тебе же надо было. Да. Ты это ради меня? Конечно. Спасибо тебе большое. Ну что, ты доволен сигналкой на ренже? Да, офигенно. Итак, достали приложение. Вот это у нас Range Rover. Саш, почему у тебя здесь на картинке какая-то Camry? Ну, составляем говно. Пандора дает поставить внедорожника, а здесь я не нашел настройки. То есть нельзя поставить картинку своей машины, да? А что это, снежочек? А, настроен автозапуск на температуру минус 24. То есть вообще все сладко. Далее у нас так, нет, не показывая, где мы находимся, она хочет туда сама спрыгнуть. А здесь, получается, у нас можно посигналить. Ага, было. Прикольно. Это запустить двигатель, это закрыть машину. 445 это рублей у тебя на симке получается. Ничего, ты там швырнул сразу на полгода, да? Ну. Там 3 рубля в день. Что 3 рубля? А, 3 рубля в день, ну? Да. 37 градусов у нас мотор. 15, это снаружи у нас показывает. Новое старлайнское приложение такое какое-то убогое, честно вам скажу. Старое мне нравилось больше. Попробуй закрыть там такой колпачок и дать. Закрываем. О, колпачок под охраной. Честно, как бы мастер в Автосити не говорил, что сигнализацию было поставить несложно, но реально во многих других местах тупо отказывались это делать, и они не могли на ренджа поставить А93, которую мы реально хотели. А на второго ренджа поставили Пандору, и кто-то нам сказал, что Пандору даже ставить легче. Да, Юр? Легче ставить Пандору, сказал мастер. Нет, мастер сказал без разницы. А, нет разницы? Без разницы. Слушай, это, по-моему, легче на Кайена ставить Пандору, он мне объяснял. Да, в итоге с Каеном что-то вполне. Сука, да с Каеном не то, да, еще. Там пока непонятки, вот сейчас с Каеном разбираемся. Оказалось, что на Каена поставить Сигу сложнее, ну на старого, по крайней мере. Опять же, я был удивлен, видишь, как он, наверное, единственный, кто сказал, да, легко поставил. Но вот эти вот, ага, два автомобиля, Да, я вообще в шоке был. Причем мы такие, у нас Range Rover. Какая разница? Видишь, он все по аналогу делал, то есть он тупо сидел там 2 дня и новые провода швырял в систему. Вот, то есть к стандартным проводам там все это дело он не стал подключать. И аналогичная ситуация, скорее всего, будет с Каеном. Но про Каен мы поговорим с вами уже в следующем выпуске. На него я тоже буду ставить сигнализацию, потому что, ну, ребята, ну, за окном, ну, это вообще просто... Да нет, да в погоде нет вопросов, просто холодно в машине, как бы. Жопа-то мерзнет, ходишь без подштанничков там. Ну, вот. Ты в подштаничках ходишь? Я еще трусы сначала. Ну да, трусы сначала. Ты показывал, как приложуху? Нет, вот давай покажем твою приложуху. Вот так выглядит приложуха у нас у Пандоры. Угу.
Слушай, ну тут прикольно, что на машине все показывается. На 13. Ну, да, не вверху видишь, там где-то в теории мелко. должно еще Бак уровень, показывать. Да, бака показывать. Подожди, а у Сани на Лексусе показывает, да? Да. А здесь ну, нет? это Lexus. А. Открыли. Еще нам показывает сразу открытый. Сейчас, подожди. Тых-тых. Закрыли. Кого-то Жигу какую-то закрыл. Тыщ, бля. Причем она, видишь, как бы, ну, тут вот баланс, сим-карты, все дела. Можно завести. Закрыли. Оно здесь стоит? Здесь? На заднем дворе? Да. С любой точки мира. Заводим. Да, очень удобная штука. Слушай, ну прикольно еще такие спецэффекты звуковые. Да. Тот же Starline, он такого тебе не позволяет. Вот, это, конечно, плюс Пандоры. Но минус Пандоры, потому что я не понимаю вообще. Я ее боюсь, поэтому я хочу Starline. Однозначно. Все, называется. История событий полностью, все. Угу. По времени. Все, что было. Все, что Ну, было. Starline тоже такое умеет. А, ну да, датчики удара, все Чувствительность можно, да. наклона и прочее. Почувствовал, что слишком он у тебя срабатывает от выхлопа от Да? проезжающих машин. Да. Взял все, подвинул себе как надо. И все, и ездишь спокойно. Запуск двигателя. Также можно по дням. По времени, по температуре. Слушай, не, ну достаточно прокачанная, конечно, Пандора. Автосити, еще раз, красавчики за то, что поставили нам на 2 ренджа. Причем за короткое время. Сколько дней-то? 4,5. Слушай, полноценно 2 дня. На 2 машины. Нет, на каждую. Ну, так я говорю, 4,5 дня у нас ушло, вот, чтобы поставить на 2 тачки. То есть прям подряд их загоняли, ребята. Молодцы, молодцы, электрик, прям красавчик. Я сейчас однозначно подготавливаю Porsche, чтобы тоже его туда загнать, чтобы себе поставить сигнализацию. Плюс у меня есть пара небольших проблем по электрике. Как она сказать, там это регулировка пневмы, короче, просто она что-то вот отдуплила у меня. Вот сейчас вот тоже, вот, я думаю, электрику задам вопрос, но когда он будет разбираться, ставить, я думаю, что он вполне себе нормально там это все сделает. Сигнал безумно хороший. Неделю катаемся, но слушай, у меня никаких нареканий нету. Единственное, знаешь, какой момент был? И причем ребята сразу все это там прочитали, просканировали. Я когда заводил с первого раза, тачка типа падала в ошибку, и он начинал орать, мотор глушился. Это из аккумулятора. Слабый. Слабый аккумулятор, да, слабый заряд. Зарядили, вообще нареканий нет. Все четко, все хорошо. То есть ты доволен Пандора? Я очень доволен. Ну, в принципе, это мне и надо было. Цена, конечно, но... Сколько ценник вышел в итоге? Ты тоже лично спрашивал. Под 40. На Ренджан твоего? Да, на моего. А на Санина? На черного. Starline у Сани тоже что-то там... Он тоже какая-то цифра. Под 40, чуть поменьше, но... Вот это. Ну, это стоит. Реально, это того стоит. Безумно удобно. 40 тысяч рублей стоит установка Starline в Range. Да, недешево, потому что тот же А93 GSM, который у нас стоит, сама система стоит в районе, по-моему, 16 тысяч. Соответственно, все остальное это работа. Ну, друзья, купили такую машину, извольте башлять. Зато машина хорошая цена. Да, зато машину дешево взяли. Ой, вообще прям, как эти ранжи нам дороги. Погнали дальше. Ой, Каены недороги, бля, а? Да. Нормально все, я хотя бы коробку не менял. Тьфу. Я тоже. Знаешь, какой плюс, то что в Рэнже дерево? Чтобы Можно. переставить. Да-да-да, и постучал прям в деревянную эту, в шпон в свой. Так что хочу сказать, друзья. Range замечательный автомобиль, на который, если у вас хватает денег, то тачка просто космос. Вот они, 2 наших красавца стоят, первый, второй, наконец-то все повыезжали из сервисов и ездят, на них можно передвигаться, все с ними нормально, все хорошо. Ну что, сигналки работают, я думаю, поэтому можно заканчивать эту серию. Спасибо большое, что вы ее посмотрели. Если эта информация была вам полезна и вам понравилась, ставьте огромные царские лайки, как вы это любите делать. Делайте подписку на канал. Ну и в принципе, до новых встреч в новых роликах. Всем пока. Where do I go to extinguish my lies? How can I manage and fill up
I'm alive. I don't got nothing but dick by my side, wiping the pain of your death from my